Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Владимир. Собственно говоря, в ваш сервисный центр меня занесла любовь к своей бабушке, потому что без вот этого прекрасного, старинного, относительно, конечно, радиоприемника Sony она не может жить и засыпать, самое главное. А здесь ребята прекрасно сработали. Буквально несколько часов понадобилось для того, чтобы все починить. И весьма демократичные цены. Я крайне доволен. Надеюсь, что и бабушка теперь будет засыпать спокойно и радостно. Спасибо вам большое. И вам спасибо. Всего доброго.